Вера Агаркова. Попробую что-нибудь почитать. Когда-нибудь придется умирать. Потом чуть-чуть. Когда-нибудь придется умирать. И, в общем, надо прекращать стесняться морщины, живота и лопнувших подошв, и каждого стиха, что не похож на стих. Когда-нибудь придется провалиться в петлю, и в тень петли, и в тень стены, хранящей тень петли, и тень страны накроет наш погост на мирном кладбище в немирный год. Распустятся цветы, как и сейчас цветут, когда-нибудь придется всем уйти. Так что же так тревожит ум беда, когда уйти, и главное, куда? Нам все равно не жить, а выживать, нам все равно полынь траву жевать, и горевать, и горечью бревать, и помнить все, и ничего не знать. Они скажут вам, вечер свят, кто нас помнит, тот будет рад. Мы голодные и хромые, мы замерзшие и нагие. Мы из выгоревших окопов, из расстрелянной в лоб пехоты. Наши ружья достались небу, наше время в воде и ветру. Наши матери степь и камень, плачут камни в степи слезами. Наши сестры, взрослее лето, вяжут в косы цветные ленты. Наши жены рожают молча, наши дети подобны полчищ. Мы, забывшие род и племя, из костей, из хрящей, из тлена, собираем родное имя нашей Родины и не сложим. Оно билось у нас под кожей, оно было на лбы нанесено, но во лбах у нас светят месяцы. Простите, в Рождество, ближе к лунной полночи, вам дозвонятся ваши братья, позабывший мир и свет. Братья станут молить о помощи, это мясо, родные мощи, этот голос, шуршанье недр, это память, кромешный страх. Осторожно снимайте трубки, осторожно дышите в такт. Дома. Дождь неистовый, плотный, длинный, холод лезет за воротник. Дождь не стихнет, пока не сгинут в поле тощие колоски. Ветер свалит их, изувечит, ветер вывернет им нутро. Мясо жаркое, человечье, поле русское обожжет. Дождь блаженный, болящий, стонущий, как юдоль моя на юру. Бесноватая, Богу молится, этот дождь не пройдет к утру. Этот год никогда не кончится, этот град обмолотит рожь. Лягут рядом в родное полюшко, брат мой колос и брат мой нож.